Так, сейчас буду проверять. В общем, вот фильтр, осушитель, который был вставлен. Вот, в общем, место пайки его. Вот он был вставлен на столько. То есть стоит... так, еще стоит сетка абразивная. Слишком глубоко вставлен. Из-за этого нарушается циркуляция фильтра. Я это срезал, меняю, потому что по техпроцессу вообще обязательно замена после каждого вскрытия системы. Поэтому замена фильтра, и будет он работать как нужно. 100% дело в этом.